Приветствую вас, друзья! Вы на канале «С нами вкусно», с вами Павел. Перед началом этого видео подпишись, не забудь поставить лайк и обязательно в конце напиши свои комментарии, что ты думаешь об этой работе. Значит, ребята, сегодня буду муровать стенку. У меня сейчас ремонт дома, видите, стены пошпаклеваны. И сейчас буду муровать вот здесь стену, хочу показать, как это делается. Значит, и покажу, как окультурить вот именно вот этот каминчик. Видите, это камин, он уже действует, он уже греет, все. Но сейчас пришло время, и я хочу сделать, его окультурить. Интересно, сделать нишу. И будет целая серия видео, потому смотри, ищи, там я буду вставлять в конце этого видео, ты увидишь другие будут вставочки по поводу ремонта, и ты там сможешь найти видео, как окультурить этот камин. Значит, ребята, на сегодняшний день буду муровать стену полностью, а сейчас я покажу тебе камин поближе. Друзья, вот такой вот каминчик, снимаю с руки, значит, вот так вот. И вот я уже поставил первый блок. Ребята, блок выставил вертикально и горизонтально ровно. То есть три стороны. Вот эту сторону проверил, вот эту сторону проверил и вот эту сторону проверил. Три стороны я выставил полностью идеально ровно. Значит, и здесь на этом месте будет просто вот так вот. Такая аж до самого потолка стена. И сейчас я буду вам показывать, как это делается. Ну и это каминчик, это ташкентик мой. Я называю это Ташкент. Такая вот вещь. Очень хорошая, кстати, вещь. Всем рекомендую. Друзья, значит, муровать мы будем с такого вот пенобетона, пеноблока. Это Игорь. Игорь, говорю, привет. Привет. Значит, ребята, смотрите. Для начала мы делаем разметочку на блоке. Так как у меня целую перегородку я делаю буквально на 56 сантиметров, то есть там буквально хватит, я разметил все себе, вы уже сами под свой размер подгоняйте. Значит, вот 56 сантиметров, сейчас мы делаем разметочку, хочу вам показать этот процесс. 56 сантиметров, значит, И все делается быстро. берется, делается очень быстро, ставится любая палочка, мы делаем это уровнем, потому как хотите. Берется обычная пила по дереву. Ножовка. Ножовочка, да. Или же есть специальные пилы и пилится вот так вот. Итак, мы подготавливаем все полностью блоки. Все и проверяем. 56. И проверяем, да, Размер 56 всё нам сантиметров. Все. Потому, ребята, берите в руки. Работа не пыльная, Да. но эффективная. Берите в руку пилу и вперед. Тещу берите в руку и поехали. Я шучу. Да, я шучу. Вот так мы режем блоки. Друзья, значит, помуровали стену. Осталось вверху немножко подрезка, там буквально 4 сантиметра. Сейчас уже там режется блок. И режет блок. Стену помуровали. Значит, для того, чтобы она пока свежая, потому что высота ее 2,70, чтобы она не шаталась туда-сюда, чтобы, это жилой дом, то есть это ремонт на ходу, можно так сказать. И, чтобы не было проблем при ходьбе, там, здесь деревянный пол, чтобы оно не играло, там, вот так. Мы берем и распираем его под уровень такими вот досточками. А вы уже смотрите, если это не жилое помещение, вы выставили под уровень, вот у меня есть уровень, вот вы берете уровень, значит я его проверил, он точный, я ставлю, и вот смотрю, идеально ровно, просто 0. Потому, ребята, для того, чтобы 0 и оставался, я обязательно беру и распираю его такой распорочкой, для того, чтобы оно было 0. Значит, сейчас я покажу, как я наношу именно клей на сам блок. Очень просто, очень малый расход клея. Мне ушло 1,5, даже меньше, 1,5 ведра вот таких 8-литровых. Друзья, на 2 стены. Я в ванной помуровал, я вам покажу потом отделку ванной.
я покажу. И осталось, значит, и здесь. Ушло буквально 1,5 ведра, даже не полных 1,5 ведра. Вот пришел Игорь. Вот есть такая на 4 сантиметра. Такая плашечка. Сейчас мы ее будем залаживать наверх. Я вам покажу, как я наношу именно сам клей. Значит, вот плашечка, я только что вам ее показывал. У меня 4 сантиметра, это подрезка под самый верх. Под самый-самый-самый верх. Значит, друзья, у меня есть шпатель, самый обычный. Беру, налаживаю туда клей. Значит, наложил хорошенько, красивенько. Вот так вот. И теперь, друзья, у меня есть шпатель с зубками. Гребенка в простонародье. Просто. Хоп. И то, что осталось на гребеночке. Вот так. Так, чтобы об стену обпереть. Ну вот и вся технология. Особого ума не нужно. Вот и все. Это называется «сделай сам». Это все конструкцию мы сложили практически, ну, за час. Здесь, ребят, сейчас я вам покажу эту всю конструкцию практически за час. Потому оставайтесь вместе с нами. Друзья, снимаю уже, взял в руки телефон. Значит, смотрите, показываю свою конструкцию. Вот стена такая, видите? Значит, это хорошая ровненькая стена. Сбоку эта конструкция вот так вот смотрится. И вверху обязательно сделал отверстие. Вот видите, маленькая подрезочка я туда заложил. Значит, вверху сделал отверстие. И потом, когда буду уже зашивать, это все тоже сделаю отверстие, наверное, 2 даже. Сюда будет выходить тепло. Вот здесь в карманчике будет собираться тепло. И оно будет выходить как от батареи, под большим давлением. Давление тепло само по себе создает. Я это изучал. Это элементарная физика. Значит, и вот от этого отверстия будет исходить тепло. Вот такие вот моменты. Значит, так же само, ребята, покажу вам. Значит, в ванной. Сейчас я свет включу. Тоже так же само. Вот так вот. Помуровали. И здесь будет душевая кабинка, ребята. Вот, это все. Здесь стоял старый душ, но он уже был убитый. Мы теперь новый делаем. Высота 2 метра. Ставим двери, и будет хорошо. Ой, друзья, вот такая вот история. Значит, мы сейчас делаем этот ремонт. И я буду показывать поэтапно отделка камина. Значит, напоминаю, ищи мои другие видео. Значит, делаю я это все своими руками, потому и ты сможешь сделать. Я не есть профессиональный мастер, но тот, у кого есть плечи, на плечах вот эта штука, и, ребят, вот такие вот грязные руки, тот сможет сделать без проблем. Потому, ребята, я был рад, что вы вместе со мной. Значит, ищи вторую часть, отделка камина. И отделка ванны тоже будет видео, но все будет отдельно. Значит, а так, вот, каминчик, пожалуйста, это ташкентик, знакомьтесь. Значит, стену перемуровали, и это я потом покажу. Будет очень много разной информации, значит, жидкие обои там и все остальное. Вы это все увидите в других роликах, ищите. Все, а сейчас передаю привет Саше, реальные самоделки, уральским соловьям, Сане с канала Не Клюет, жене рыбака передаю привет, Тоне передаю привет. Ребят, извините, кого я забыл. Всем привет передаю, мои подписчики. Я благодарю, что вы вместе со мной остаетесь. И подписывайтесь еще на мой канал, рекламируйте мои видео, я буду очень рад. Саше тоже передаю все о хобби. Саша, слава богу, все хорошо. Потому, ребята, вот такие вот моменты. Все, оставайтесь на моем канале «С нами вкусно», потому что с нами вкусно! Все, ребят, с вами был Павел. Пока-пока.